Короче, предыстория. Я позвал поиграть с собой в Rust, ну, в игру богов, двух бивней. А они ранее не играли вместе и начали, короче, мурчать на друг друга и выяснять отношения. Сейчас я покажу, что из этого вышло. Я ебу нахуй. Да, да ладно, Гриша, не плачь. Выйди из ящика, бом. Слышь, не базарь, блядь. Ты чё? Что ты сделаешь на метр скепки? Маме на кухне, блядь, скажешь, ты чё, ты понял, блядь? Да? Да. Гриша, блядь. Зайдёшь ей в кабину, сука, с пятки дашь, блядь. Ого. Ты акцент как у бомжа слышал? Да, блядь, короче, слышишь, вообще не разговаривай. Детский, можешь, блядь, маме пойти на кухню и рассказать, какой ты охуенный пиздатый. Да? Скажи, ну, ма, я играю в Rust. Я такой охуенный, такой пиздатый. Да. Да, блядь, пидора и да, блядь. О, твоя мать орёт, слышишь? Ты слышишь? Ебать. Я походу там двери ебут на улице. А ну беги, смотри, быстрее. Беги, смотри. Быстрее, Гриша! Гриша, быстрее, беги! А, это украинец, это уже всё. Блядь! Гриша, ты слышишь? Беги быстрее! Мамку дерут, блядь. Ого. Пизда нахуй, ну ты гонишь, блядь, Вася, я тебе отвечаю. Алиш Маун, блядь. Олфагов, я застрял. Бля, давай руку подам мне. Отойди, ну, слышь, я тебя убью, отойди. Слышь, блядь, я тебя сейчас убью, нахуй, ебалась, я кто, разбей. Ого. Ого, блядь. Я сейчас реально убью, если еще одно слово сгаш, осел. А что ты, блядь, плачешь уже, плачешь, да? Да. Да, бля. Пиздец, ну ты, блядь, сука, неадекватный. Такого ты лоха придел, фагов. Деревенский какой-то бич, я пойду убью его сейчас. Бля, ну еблан, пиздец. Конченая, сука, усатая дура, блядь. Да? Ща, пацан, подожди, сейчас я возражусь. Ты посмотри, сколько я наиграл за 2 недели, дебил. Мне похуй, веришь? Я ебал твою мать, и тебя ебал, блядь. Мне похуй. Капец, да. Ты неадекватная, сука, шлюха, немытая. Как ты украинец, это уже все. Слышь, блядь, Никима, это не сын Лёвы? Дымо на всю жизнь. Он даже не знает русский, давай это. Ты же твой бахан, походу, Лёва. Угу. Ого. Смешно, вообще жесть. Дитько, блин, украинская. Блин, сука, немытый. Ха-ха. Ебать ты хуй тут как, пиздец, ебать, я тебя сейчас кабину так разобью, что ты опедреешь. Такой вообще рак. Ебать, я ебу, блядь. Анаконда, сука. Все, гомонитесь. Да ты лох какой-то, я не буду себя. Да ебало свой, завали ты, сука, я ты его порывая малолетка. Я просто сломаю ему спальники. Если убей себе ебало, или поди в своего пахана. Парми, иди. Бомжара какой-то, привью. Ебало, сука, завали, давай, убивай. Давай, хуй. Давай. А что ты сделаешь? Давай, за базар отвечаешь или ты тёлочка? Давай, иди сюда. А ты украинец, лол. Ну давай, бля, ты, сука, чмо. Украинец. Бомбит. Куда идти-то? Ты меня убьёшь? Но он фагов кидал фотки какой-то дрищ, так что иди спит. Фу, блядь, не называй его так, аутфагов, блядь, поди пахана своего петухом назови уж. Да я тебе отвечаю, он не уживется в этом доме. Как я буду его убить, он будет бежать, так что... Я тоже сказал, я такого хочу! Ару. Я тебе отвечаю! По-украински на ТВ, да, я тебе показываю? Ты дебил, блядь, нормально, можешь разговаривать, манючий? Фу, не разговаривай, у тебя блядь, у тебя говном со рта вонять, не разговаривай. О, а ты откуда? Фу, пиздец. Блять, не разговаривай, я говорю. Фу, блядь. Ты шо, гнездо вылезал кому-то, ебать? Или шо, блядь? Или ты кисель сербанул чей-то? Пиздец.